picture of something beautiful. Let's go to the other side of the waterfall. Уважаемые друзья, с вами Олег, и сейчас партнеры клуба «Водопад» представят инвестиционную программу «Аукцион», в которую возможно зайти также и в кредит на $100. В нашем клубе уже работают накопительные программы «Пятачок», «Старт», «Бизнес», «ВИП», «Часики 1» и «Часики 2», а также уникальная зарплатная программа «Новая волна». В накопительные программы также можно зайти в кредит на стартовый пакет за $15, куда входит программа «Пятачок» и «Часики 1». Меня зовут Зоя Гаженко, и я партнер клуба «Водопад». Новички после регистрации и верификации могут зайти в программу «Аукцион», активировав пакет «Аукцион» за $15. После активации пакета партнеру дается 2 месяца льготного периода участия в программе, и после этого он может купить автоваучеры за 100, 300, 500 и $1000 или простые ваучеры от $10 до максимального лимита, который устанавливается в каждом аукционе. Если новичок изъявит желание зайти в клуб, активировав сначала любой из матричных пакетов, то тогда для участия в аукционе ему надо купить в текущем месяце 5 клонов, которые у него спишутся через 2 месяца, так как новичку при покупке ежемесячных клонов дается льготный период, и купить ежемесячный абонемент за $10. Но если у него будет хотя бы один активированный реферал, то ему предоставится 1 месяц льготного периода участия в аукционе. Действующий партнер, имеющий минимум 1 активированного реферала и купивший первый раз ваучер, не имеет льготный период 1 месяц с даты покупки ваучера. Действующий партнер, не имеющий личных партнеров, проплачивает участие в аукционе с 1 месяца, купив ежемесячный абонемент за $10. Друзья, мы приглашаем вас в наше дружное сообщество клуба «Водопад». Присоединяйтесь, и весь мир будет у ваших ног. Меня зовут Ольга Пиантковская, я партнер клуба «Водопад». В программу «Аукцион» новые партнеры имеют возможность зайти в кредит на $100. Для этого нужно зарегистрироваться, верифицироваться и попросить спонсора, чтобы добавил закрытый скайп-чат клуба, так как информация о старте кредитования будет в чатах. После того, как стартует кредитование, партнер запрашивает кредит в кассе взаимопомощи и становится в очередь на кредитование. Как только в кредитной кассе будет необходимая сумма, программа купит ему автоваучер за $100. Заемщик может дополнительно покупать ваучеры и за свои деньги. Кредит могут взять и действующие участники клуба, которые участвуют только в матричных программах и никогда не имели долгов по клонам. После получения кредита ваш автоваучер совершит 8 покупок в каждый 7 или 8 по счету аукцион. После 90 отработавших аукционов программа возвращает кредиторам сумму займа и покупает заемщику новый автоваучер за $100, который также совершит 8 покупок в каждый 7 или 8 аукцион. При этом заемщик начнет получать на баланс для вывода 30% от стоимости ваучера, то есть всего 8 раз по $30, начиная с 5-й покупки автоваучера через каждые 7 отработавших аукционов. Эти деньги заемщик может выводить себе на кошелек или реинвестировать. Также, если в период работы автоваучера заемщик не войдет за свои деньги в матричные программы, то система вычтет из стоимости ваучера или прибыли и заведет заемщика автоматически в матричные программы, что даст ему больше прибыли и улучшит движение в матричных программах, в которых также работают деньги аукциона и помогают накапливать общий баланс программы аукцион. Друзья, мы приглашаем вас в наше дружное сообщество клуба «Водопад». Присоединяйтесь, и весь мир будет у ваших ног. Меня зовут Ирина Хуворова, и я партнер клуба «Водопад». В нашем клубе есть кредитная касса для кредитования в программу «Аукцион», как новых партнеров, так и действующих, которые работали только в матричных программах и никогда не имели задолженности по клонам. Партнеры могут вкладывать туда любую сумму по 30%. После окончания работы автоваучера у заемщика система возвращает вам на баланс сумму вклада плюс 30% от вклада. Также у участника аукциона при получении дивидендов программа снимает 1% от суммы дивидендов в кредитную кассу и также под 30%. Эта сумма аналогично вам вернется по окончанию работы автоваучера у заемщика.
Друзья, мы приглашаем вас в наше дружное сообщество клуба «Водопад». Присоединяйтесь, и весь мир будет у ваших ног. Меня зовут Мария Борда, и я партнер клуба «Водопад». На каждый аукцион объявляется лимит, который состоит из суммы за покупку ваучера и суммы дивидендов. Для участия в аукционе каждый партнер покупает ваучер в пределах данного лимита. Минимальная стоимость ваучера $10, максимальная устанавливается администрацией, но она не превышает 1/10 от суммы заявленного лимита. Если в течение дня не выбирается лимит текущего аукциона, то включается безлимит, при котором участник может купить несколько ваучеров или ваучер на сумму, не превышающую остаток по текущему лимиту. Аукцион считается закрытым, когда в следующем аукционе выбирается лимит. Простой ваучер. Каждый простой ваучер работает в системе 6 последующих аукционов после закрытия 6-го по счету аукциона, а закроется он тогда, когда в 7-м по счету аукционе выберется лимит, когда стоимость ваучера обнуляется и средства, потраченные на покупку ваучера, возвращаются на баланс партнера в 23:40 по Москве. Также стоимость ваучера может вернуться тогда, когда баланс аукциона равен лимиту текущего 7-го по счету аукциона. Дивиденды начисляются после закрытия 30-го по счету аукциона в 23:40 по Москве, а закроется он тогда, когда в 31-м по счету аукционе выберется лимит. Также дивиденды могут начисляться тогда, когда баланс аукциона будет равен лимиту текущего 31-го по счету аукциона. Друзья, мы приглашаем вас в наше дружное сообщество клуба «Водопад». Присоединяйтесь, и весь мир будет у ваших ног. Меня зовут Геула Фалах, и я партнер клуба «Водопад». Простые ваучеры любого номинала можно перевести в автоваучеры. Каждый переведенный ваучер остается в том аукционе, в котором был куплен простой ваучер. По простому ваучеру по истечении 30 отработавших аукционов партнеру начисляются 30% от стоимости ваучера на баланс для вывода, 2% реферальных от стоимости ваучера на вывод. Автоваучерам дивиденды выплачиваются в первую очередь при положительном балансе аукциона. Автоматическая покупка ваучера. Гарантированно идет покупка ваучера на каждый аукцион после возврата суммы за покупку ваучера за предыдущий аукцион. Каждый автоваучер в системе делает всего 8 покупок, и каждый раз он делает их после закрытия 6-го по счету аукциона, а закроется он тогда, когда в 7-м по счету аукционе выберется лимит, или когда баланс аукциона равен лимиту текущего 7-го по счету аукциона, если автоваучер идет на реинвест покупку по выбору лимита, то идет на реинвест 8-й по счету аукцион, а если по балансу, то в 7-й по счету аукцион. И так всего 8 раз в 7-й или 8-й по счету аукцион. Дивиденды начисляются всего 8 раз по 30% от стоимости ваучера. Отсчет идет от каждой покупки и после закрытия 30-го по счету аукциона 23:40 по московскому времени. А закроется он тогда, когда в 31-м по счету аукционе выберется лимит. Также дивиденды могут начисляться тогда, когда баланс аукциона будет иметь необходимую сумму на выплату дивидендов по данному аукциону. И только по автоваучерам здесь привилегия перед простым ваучером. Друзья, мы приглашаем вас в наше дружное сообщество клуба «Водопад». Присоединяйтесь, и весь мир будет у ваших ног. Меня зовут Диана Середкина, и я партнер клуба «Водопад». Денежный оборот средств аукциона дает возможность гарантировать выплаты участникам клуба. Часть средств от покупки ваучеров отправляются в программу «Часики» и работают там полноценными аккаунтами в течение работы 30 последующих аукционов. При выплате дивидендов отчисляется 8% на техбаланс аукциона от лимита того аукциона, по которому выплачиваются дивиденды, часть средств из которых идет на покупку тех аккаунтов в программу «Пятачок». Друзья, мы приглашаем вас в наше дружное сообщество клуба «Водопад». Присоединяйтесь, и весь мир будет у ваших ног.
Меня зовут Ирина Клейн, и я партнер клуба «Водопад». В нашей программе «Аукцион» есть ежемесячный бонус, который начисляется программой «Барабан». Все участники, оплатившие участие в аукционе, попадают в программу «Барабан», которая запускается каждый месяц 1 числа. Барабан перемешивает логины и уже в случайном порядке расставляет в бинар, по которому в соответствии с занятым местом нескольким партнерам начисляется денежный бонус на баланс для вывода и покупается стол номер 1 в программу «Новая волна». С 1 числа после начисления бонуса начинается следующий отчет, и все оплатившие ежемесячный абонемент в аукцион за $10 опять попадают в программу «Барабан». Друзья, мы приглашаем вас в наше дружное сообщество клуба «Водопад». Присоединяйтесь, и весь мир будет у ваших ног. Don't you